Друзья, привет! С вами снова компания Винником, и я Борис Гасков. В этот раз у нашего камина мы поговорим о просекко. Что такое просекко? Во-первых, конечно же, прежде всего, это игристое вино. Это игристое вино с северо-востока Италии, и в последнее время оно практически стало символом итальянского игристого вина. И, наверное, большая часть итальянского вина, которое импортируется в Россию, это, безусловно, просекко. Просекко стало особенно популярным в последнее время, может быть, последние лет 20-30. До этого это был достаточно скромный регион. Сейчас же продажи просекко по всему миру, не только в России, растут стремительно. И для многих людей это стало практически символом, олицетворением праздника. Всегда игристое вино – это праздник. Всегда пузырьки делают вечер особенным, приятным. И всегда с помощью них мы празднуем что-то важное, что происходит в нашей жизни. Продолжительное время игристое вино прежде всего было шампанское, дорогое в производстве. Это на напиток действительно дорого потреблять каждый день. При помощи просекко как раз люди нашли способ, как принести праздник в каждый дом, практически сделать его доступным ежедневно. Просекко сделано немножко по другой технологии, чем шампанское. Шампанизация здесь происходит не внутри бутылки, как в случае с классическим шампанским методом, а шампанизация происходит в больших чанах гораздо быстрее. Если на производство одной бутылки классическим методом уходит у нас порядка 1,5 лет, то на производство одной бутылки просекко уходит примерно 3-4 месяца. Что делает производство просекко, во-первых, быстрее, во-вторых, дешевле, и вино получается совершенно другим. Изначально ценители, винные снобы считали, что это такое очень простое вино и не заслуживает их внимания. Тем не менее, именно эта простота нашла путь к сердцу финального потребителя, и люди голосуют за просекко и сердцем, и кошельком. При этом, что самое интересное, что просекко абсолютно не отнимает продажу шампанского. В какой-то момент появилась новая категория абсолютно на рынке, новая категория в винных картах, новая категория в магазинах, которая очень успешно отстояла свое право на существование, и сейчас продажи там растут, потребление просекко стремительно растет. Географически зона производства просекко находится на севере провинции Венето, это северо-восток Италии, на стыке провинции Венето и провинции Фриули, Венеция, Джулия. Эта зона расположена одной частью в Венето, другой частью во Фриули. Основные, конечно же, виноградники расположены в Венето, возле города Тревизо. Это на севере от Венеции. Зона просекко разделена географически на две части. Дело в том, что это место, где Альпы приходят к Средиземному морю. И в этом месте, собственно, равнинная часть зоны просекко, там, где виноградники растут на плоских поверхностях, она называется просекко ди Очи. Более престижные зоны, которые расположены на склонах холмов, обращенных на юг, обращенных в сторону моря, относятся к более престижной категории просекко ди Очиджи. Ди Очиджи может быть Вальдобьядена, как в нашем случае, может быть Канельяно. Это более высоко ценящиеся категории просекко. Просекко делается из сорта винограда Глера. Некоторое время назад просекко назывался и сорт винограда, и место, где его делают, и само по себе вино. С недавних пор, собственно говоря, просекко — это именно наименование по происхождению. И сорт винограда переименовали в Глера, потому что само по себе слово просекко стало олицетворять коммерческий успех. Чтобы никто не мог вырастить такой же сорт винограда и назвать совершенно законным образом вино просекко, сорт винограда переименовали, теперь он называется Глера. И, как правило, просекко сделано с преобладанием этого сорта либо на 100% из Глеры, либо с преобладанием этого сорта. У меня в руках бутылка просекко Док. Это классическое просекко, на него приходится основная масса продаж. Это самое типичное вино, сделано оно на 100% из сорта Глера. Обратите внимание, просекко всегда отличается очень пышным, очень обильным муссом. И, возможно, это также одна из причин, по которой это вино так нравится и создает такое ощущение праздника. Пышный обильный мусс, видите, он долго держится.
Классические совершенно для просекко ароматы желтых фруктов, еще раз, это желтое яблоко, желтая груша и затем, конечно же, персик и абрикос. Это классический профиль для этого вина. И особенно ярко этот профиль раскрывается именно при степени сладости экстра драй. Вот почему производители предпочитают делать вино не брют, а именно экстра драй. Это вино немножко слаще, чем брют, но эта сладость совершенно органично воспринимается нами как фруктовые ноты, фруктовые тона. Таким образом, основная масса просекко, которую вы можете найти, это именно экстра драй. Эта дополнительная сладость не мешает вину быть очень гастрономичным, здесь все в порядке с кислотностью. И это вино, опять-таки, прекрасный аперитив и может сопровождать большой спектр блюд. От рыбных блюд, морепродуктов до птицы совершенно спокойно. Сладость абсолютно гармонична здесь. Вино очень сбалансировано, она никак не выпирает. Мы чувствуем практически чистый, свежий очень фрукт. Более качественная зона просекко, холмистая зона, где уже практически нет никаких машинных работ, где все работы проводятся вручную. Эта зона называется просекко DOCG, и самое распространенное вино оттуда это DOCG Вальдобьядене. Просекко Марко Оро является одним из самых популярных вин Вальдобьядене вообще в Италии. И Вальдобьядене представляет из себя такое же просекко, только где вкусы более концентрированные, более насыщенные, более мощные, более яркие. Таким образом, если вы ищете просекко более выразительное, то вам, конечно же, нужно обратить внимание на Вальдобьядене. У каждого дома, производящего просекко, есть высокое вино, есть вино, которое они делают, которым они особенно гордятся. И у наших партнеров, компании Вальда, это вино называется Cuvée del Fondatore. Оно сделано в честь основателя дома Серджио Болла. И это вино, здесь видите надпись Миллезимато. Это вино отдельного года урожая, что для игристых вин это всегда показатель максимального качества. И это более сложное кюве, для его производства потрачено гораздо больше времени. Оно сделано с участием небольшой доли шардоне, здесь порядка 10% шардоне, которое было выдержано в бочках перед тем, как его шампанизировали. Это вино брют, оно более строгое, более концентрированное и гораздо более гастрономичное. Если предыдущие просекко могли бы быть прекрасными аперитивами или сопровождать простую еду, Cuvée del Fondatore, конечно же, вино для гастрономии, для сложных блюд. Зону просекко не обошла мода на все органическое и биологическое. И вот передо мной один из первых образцов, который сделано в просекко. Это вино, имеющее био-сертификат. Мы видим, этот сертификат специально наставлен на контрэтикетке и не заклеен. Био, конечно же, имеет отношение в первую очередь к виноградникам, а не к вину. Отдельный виноградник с особенно удачным расположением был выбран домом Вальда для органического и био-виноградарства. И эта просекко отличается от остальных своим немножко более зеленым характером. Здесь чуть больше овощных нот, травяных нот, нот зеленых яблок, возможно, против такой богатой желтой палитры. Наши партнеры Дом Вальда также возрождают традиции, возрождают те рецепты, которые существовали до того, как просекко стало таким популярным. И вот их произведение — это брют Origine. Origine он называется в честь старинного рецепта, который они возродили. Именно таким просекко было раньше. Этикетка историческая, ее специально делали для Вальда в 20-х годах очень известный итальянский художник. И, собственно, это вино является данью наследия дома Вальда. Сам себе дом Вальда, он исторический, он существует в просекко с 20-х годов. Не так давно мы праздновали 90 лет существования этого дома. Изначально это было маленькое предприятие. Затем, после Второй войны, оно было приобретено Серджио Болла. Болла — это очень известная веронская винная семья, и с переходом в новые руки Вальда получил второе дыхание, и сейчас это один из крупнейших, один из самых знаменитых производителей просекко, с именем которого связан, безусловно, взлет славы этого региона.
Вы видите, что у Origin такой же плотный, очень густой, очень выраженный мусс. От обычного просека, сделанного по всем современным правилам, Brut Origin отличается чуть меньшей долей глеры и присутствием в достаточно выраженном количестве других местных автохтонных сортов винограда. Собственно говоря, в начале существования дома Вальда именно такое вино и называлось просек. В ароматике оно практически неотличимо от просека. Здесь также ноты желтых фруктов. Вкус немного более строгий, немного более сухой, поскольку это все-таки брют. За счет сухости здесь появляются легкие ноты цитрусовых, очень приятная цитрусовая горчинка, ноты мандарина, белого грейпфрута делают вино очень освежающим и чуть более гастрономичным даже. Вино изменяется, фруктовые ноты становятся более яркими, более насыщенными. Это таким образом Brut Origin, еще раз, это очень удачный вариант, который возвращает нас к началу производства просека. До сих пор можно встретить у нас, когда люди называют любое игристое вино, любую бутылку игристого вина словом шампанское. Конечно же, это не совсем корректно, потому что все-таки слово шампанское зарезервировано за французским вином, сделанным в провинции Шампань традиционно шампанским методом. Сейчас, слава богу, уже слово просекко известно практически всем, и просекко — это игристое вино, так же как и шампанское, это часть огромного мира игристых вин, и просекко достаточно знаменита, чтобы носить свое собственное имя. И для чего мы выбираем бутылку просекко? Мы берем Brut Origin или просекко DOC, когда нам просто хочется игристого вина, когда у нас легкая домашняя еда, или нам нужен аперитив, или у нас встреча с друзьями. Здесь это вино будет работать всегда прекрасно. Особенно, на самом деле, я попросил бы вас обратить внимание на просекко био. Оно действительно очень интересное, оно очень своеобразное. К зеленым нотам здесь добавляются очень легкий и элегантный фон медовый. И это вино, оно действительно очень интересно. И оно будет интересно не просто как еще одно просекко, оно интересно само по себе, как очень правильно, очень интересно сделанное игристое вино. Мы выбираем Вальдобьядене, если мы хотим просекко, но мы хотим просекко в его максимальном выражении. Если мы хотим просекко яркое, насыщенное, концентрированное, с очень яркими фруктовыми нотами, здесь Вальдобьядене всегда нам даст именно это. И если мы видим Вальдобьядене, если мы не уверены во всех винах, которые стоят перед нами на полке, Вальдобьядене всегда будет нашим правильным ориентиром, потому что здесь мы всегда встретим более выраженное качество. Если же мы хотим удивить людей, если мы хотим показать им, что еще можно, как далеко могут зайти виноделы в зоне просекко, если мы хотим продемонстрировать знатокам, какое максимально качественное вино здесь могут сделать, наш выбор, безусловно, это Cuvée del Fondatore. Это вино действительно по праву носит имя основателя дома, Серджио Болла. Оно сложное, оно очень изящное, деликатное. И это вино, которое, по крайней мере, уж точно не разочарует, а скорее всего порадует самого искушенного ценителя вин.